Как подготовиться к сезону ОРВИ, чтобы не болеть? Я пульмонолог и поделюсь с тобой своей аптечкой в период ОРВИ. Самое важное в конце. Самое главное – спрей для промывания носа. Также есть порошки Dolphin для полоскания горла, так как у меня часто болело горло в том году, на случай подъема температуры, либо есть несколько порошков. Витамин D, спрей в нос на случай заложенности в первые дни, на случай влажного кашля с вязкой мокротой. Если будет сухой кашель, но это очень в редких случаях и очень аккуратно, только по назначению врача. И самая важная профилактика ОРВИ – это вакцинация. Я уже сделала прививку от пневмококка и гриппа.